Много людей уехали из России в другие страны, я тоже раньше. Много живет в Европе, как USA, и раньше были фамилия. А наша сестра, ну не родная, а двоюродная как-то. Ага. Кузин Да. живет в Америке. Казин живет в Америке. Красиво. Я встретил здесь да, много туристов из других стран, которые живут как в Бангалор, тоже немножко как люди, которые работают в IT-сектор. Да. У нас была русская гид. Русские гид. Галина. Галина, окей. Она уехала 30 лет назад 30 лет назад. в Индию. В Индии. И она была жениться с индусский человек. Не знаю, мы не Вы спросили. Вы не спросили, окей. Да. Вот. И вот она нас сопровождала. Первый день мы были на фабрике. Окей. Ну да, на фабрике были. Это как она тоже была гид в Агре или только в Дели? Нет, только в Дели. Дели. Утром мы поехали по работе По на работе. фабрику. Да. Вечером ужинали а на следующий день утром уже уехали до эксибишн. Exhibition это же. Корень. Да, это как называется это. Ага, амбир. И как это картофель. Картофель, баклажан, баклажан. капуста, Весело. морковка. И Кабачок. кабачок есть туда. Много вещей. Редис. Да, тоже я кушал курица там и рыбы тоже очень вкусные.